Всем привет, с вами Траян. Сегодня среда, 20 ноября 2024 года. Информация по аккаунту воины фракции. 6,92 миллиона кунаев, мастер 55 место. ВФ еще не проходил, времени не было, возможно завтра. Так, башня старшего ветра, обычный 22 круг. Дошли до 200 боссов, сейчас их пройдем экспериментальным отрядом. Башня старшего ветра, фатально смертельная, 13 круг. В прошлый раз я сказал 12, 13, 72 этаж. Так, испытание обновится через час где-то. По крипте у меня был пост в телеграм-канале. Обновилась крипта. В магазине тут опять приобретать только стаж принцессы. Можно, конечно, на 5-е слияние за карточки поднять, но этого делать я не буду. Карточки копим для увеличения эпиков. По кристаллам дракона лимит увеличили. Было 45, стало 90. И появилась Мелина. Но она вряд ли выпадет. 1,25%. Поэтому открывать не будем. В крипту ее не завезли. Может, в следующей неделе завезут. Там заберем. Смысла нет тратить кристалл дракона. Так, давайте покажу дроп и пройдем, посмотрим, что выпадет. Так, 10-й босс. Обычный грозовой клинок падает. 10 душ, 17 этаж. 30 душ, 25 этаж. 30-й босс, лунный свет. Мастер баланса Кенш, 48 этаж. 50-й босс, бог крови Котель. Сукаташ, 60 этаж. 70-й босс, Сукаташ. Лунный свет, 77 этаж. Сукаташ, 79 этаж. 90-й босс, Шаолинь Кунцзинь. 15 душ, 91 этаж, 25 душ, 94 этаж, 110 боссы, шляпа на Эрна падает. Сукаташ падает, 114 этаж, 130 боссы, воин Кентара падает. 25 душ, 139 этаж. Так, ниндзя Скорпион, 148 этаж, 150 боссы, Сукаташ. 10 душ, 151 этаж, снова Сукаташ падает, 161 этаж. Лунный свет, 164 этаж, 170 боссы, вампирша Мелина выпадает. Сукаташ падает 14 этаж, это фаталка, скорее всего. Ловят снов 17 этаж, тоже фаталка. 25 душ. 19 этаж, 20 боссы фаталки, старший бог Кенши. 190 боссы обычки ловят снов. 40 боссы фаталки Сукаташ. Ну, это магазин крипты, я уже показывал. Такой отряд собран на рентгены. Один отряд, им будем проходить. Единоборство и Мелина. Бонусные. Так, лунный свет, 199 этаж. 60 босс фаталки пронизывающий Мелина падает. 35 душ, 68 этаж. 15 душ, 69 этаж. И все. Так, на урон 61 талант. Стойка льва, точность, быстрая реакция. 30% увеличение урона от СП1. Учение сериала криты, но криты могут не работать. Искусство цунами, всем урон. Метка смерти, надеюсь, что накинем метку смерти. Защиты ничего нет. Так, стойка всадника, железные кулаки, проходные таланты. Медитация, первый СП стоит меньше. Проходной талант на второй СП и собранный заряд сил активному герою. Так, хочу пройти, попробовать за одного дамагера. Без смен. Ну, Шаукан будет оглушать. Если что, блок не пробивается, будем глушить. Джейт МК-11 нужна, чтобы мы хилились от кровотока. МК-11 будет хилиться. А это будет давать метку смерти. Ой, этот смертельный удар. 50%. Критам к смертельным. Так, Джейд. Каменный вун для боулинга, блокбрейкер отряда. Единое силовое поле. Ну, снаряга на бруталку. Вторая тоже на снаряга на бруталку. Решер с кресла, криты отряда. Может, получше привязать. Так, стязатель Бихания. Это снаряжение на бруталку. Лицо Бихань, второе снаряжение на бруталку. Синтай зла, сопротивление, метка смерти с выхода. Шляпа разбойника. Срезаем силу, щиты, отряд при смене. Мы за него выходить не будем. Так, Синтай возмездие, блокбрекер, пробой щита, пробой блока, молчание с первого второго спэма. Туз в рукаве, пробой щита, буст здоровья, хил. Но мы хилиться не будем. Церемониальная трубка. Скамки запасных, потому что не будем находиться, поэтому хил не сработает. Церемониальная трубка, буст к урону к здоровью и увеличен урон, пока нанесен негативных эффектов. Ну, скорее всего, отрицательные эффекты у нас будут, но мы от них будем хилиться. И кинжал духов, буст к урону. Так, да, буст к урону. Вампиризм. Уменьшай расходы силы. Попробуем за Скорпиона МК-11, посмотрим.
не меняясь, через смертельные удары. Получится таким отрядом, нет? Попробуем. Так, сразу меняемся, привязать мы вряд ли сможем. Ух ты, мы скорость похитили. Так, не попадаю. Ну, главное его не отпустить. Да, интернет, а. Ну, это не интернет, это сервак, скорее всего, этого. МК. Наверное, Мелину открывает МК первую. Наконец, пробой щита сработал. Да, как ты умудрился сбежать-то, эти удар был? У него ветряной щит, что ли? Стой, стой, стой. Где смертельные удары? Давай. Там их уже чуть осталось, но... Долго. Можно было пройти за одну скорость. Ладно. Бруталить уж не будем. Бруталка не более не вкачана, метка смерти. Ну тут чуть осталось. Но они ничего не смогли сделать. Без камня могли пропустить СП, наверное, столько же времени бы забрало, может чуть меньше, но времени не хватило чуть-чуть. Давай кого-то выбираешь, медведя, ладно. И все. Да, прошли бы заодно. Итак, дорогие подписчики и зрители, прошли таким экспериментальным отрядом. Посмотрим, что выпадет. Ну, эпики были бы на X, понятно. Размотали быстро. Без смен. Так, Фуджин МК-11. Хорошо. Так, надо по ходу крипту проходить, лимит выбирать и открывать наборы. Меняем души на кристалл дракона. Такие итоги этой башни и прохождения. Поэтому... Сейчас покажу еще раз снаряжение. Таланты. Ну, это саппорт. Это тоже саппорт. Основной дамагер. На этом все. С вами был Трайн. Всем большое спасибо, кто смотрел. За поддержку, за лайк, комментарий. Всем удачи и всем пока.